Ты, садистки, меня погубила. Неужели ни капли не жалко? Неожиданно мне залепила по загривку от теста качалкой. А потом, как собака взбесилась, и царапалась, и кусалась, то за мной с молотком носилась, то с ножом на меня бросалась. Говорила, что я убогий, что тупее трусливого зайца. Обещала сломать мне ноги и грозилась отрезать пальцы. Удивлялся я, видя такую в ослепительном гнева потопе, лишь за то, что случайно другую незаметно погладил по жопе.